Совсем мало. Если у кого-то есть какие-то пожелания, вы мне их скажите, а то я сейчас спою две песни и все, и закончу. Так, ну, если пожеланий нет. Название песен не знаю. А на дисках все написано. Ну ладно, надо отрекламировать программу «Грудь клубничка с перчиком» все-таки. Вот. Ну, я спою только одну песню, которая входит в эту программу. Она навеяна одним эстрадным шедевром. Песня моя. Заканчивать буду своими песнями. Вот. Ну, эстрадные шедевры ничего хорошего навеять не могут, как вы сами понимаете. 18 мне уже, поцелуйте меня уже. Я живу в высоком доме на 10-м этаже. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Одолели женихи, серенады и стихи. Хоть бы был один достойный, а не эти лопухи. Ла-ла-ла-ла. Ты чего, красавец, ждешь? Для меня ты не хорош. Молод ты, высокостроен, но в кармане медный грош. Но в кармане медный грош, а другой богат, как крёз, и относится всерьез. Но старик ему за 30 и большой горбатый нос. И большой горбатый нос не подходит мне любой. Этот скромник, тот плейбой, каждый третий алкоголик, каждый пятый голубой. Пробежало 30 лет, а супруга нет, как нет. Говорят, да выбиралась вот такой вот винегрет. У подруг у всех мужья разрастается семья. У детей родятся внуки, но одна, как прежде я. Мне пошел почти любой, хоть он скромник, хоть плейбой, лишь бы был не алкоголик, импотент или голубой. Ла-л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 а. Снова на дворе весна, я по-прежнему одна. Уж 8-й пошел 10-й, и как зуб болит спина. Ну а зубы не болят, тихо в баночке лежат. И от утреннего кашля стены в доме дребезжат. Я уже не горяча и не держится моча. Вот бы рядом был мужчина, чтобы вызвать мог врача. Мне теперь пойдет любой, хоть горбатый, хоть рябой. Может, есть здесь алкоголик, импотент или голубой. Сережа, нет, все-таки это гитарный инструмент. Бахтин.